Витаю. Ну, вы же за Украину. А я агностик. Я в, эти... я в 21 веке живу. Ага. Извините меня. Ты не агностик. Почему ты ругаешься? Треба сказать слава на Я не знаю. Не я, я, не, я не ты верующий. Не... я не верующий. Не я в свободной а, стране давай, живу. Зитки ты там? Я а... из Донецка. Манитогорск. Там, дитки, я из Донецка. А, ну ты находишь... А что, Донецк не Украина? А ну давай, давай, Донець расщепляйся. Украина, ну так а что ты мне заставляешь в демократической ну, А А тебя рассвековали просто, просто. Ничего что... не понял. Я еще скажу, я в 21 веке живу, я агностик. Я, я в эти вещи что не, не верю. Ты я ты верю в искусственный интеллект. Ты в Ленина веришь? Нет. А в кого ты веришь? Да ни в кого я не верю, я в современный человек. А ты что, современный ну, человек? Ну да. <рых> а что, давай, давай тему, давай тему, это самое, божества. Я с тобой готов обсудить. Ты прям а. такой верующий стал. какие времена ты начал веровать? А чему ты не веруешь в А я нет доказательств его существования. Ну так докажи, что не мое доказательство. Нет, нельзя доказать того, чего нет. Можно доказать то, что есть. Ну, ну может... что, ну? Ну, Но есть вопросы. Ты, ну, например, давай... не украинскую мову? Разумею, разговариваю украинской мовой. Адже я из Донецка, я а, российскомовный. Что, Аджи, адже. адже. Русскоязычный я. В Украине свободно разваляют на русском конструктивно. языке. Ты ты конструктивно. Тыди Давай конструктивно. Почему я должен верить? Что значит должен? Хочу, не хочу. Верю, не верю. Это может быть. Я гностик. Пока не потрогаю, не померю, не замерю, не поверю. Но ну, есть такая тема. Ты верующий, ты поверил сразу. Вопросов нет. Я уважаю твое мнение. Не оскорбляю, ничего. Но ты не можешь мне доказать наличие Бога. А ты можешь доказать то, что его нет? Нельзя доказать того, чего нет. Еще раз повторю. Нельзя доказать. Доказать можно только то, что есть. Вот докажи то, что Бог есть. Ну, хорошо, докажи мне, что тогда у тебя есть Е. Есть. Докажи мне тогда, что там, э, в какую формулу тогда перетворяется вода? Форму вода перетворяется? Так, когда она, зак... кипит. В пар, можно, можно, в пар можно давление померить, температуру можно померить. В какую форму она перетворится, когда она кипит? В пар. Она как была h 2 о так и есть. Это форма воды. Она а может, быть льдом, а h -O. H -O может быть льдом, вода. А что такое пар? Нагретая температура вода. Нагретая до 100 градусов. Это h 2 аж H2O. H2O. що не може бути H2O. з неба коли падає дощ яка в неї дождь. HO чи H2O? H2O в воді падає в качестві води це соединение. хімічне це що Nie. Там є валентність. це коли подожди, я, ты, поплыл, тебе, ты поплыл, ты поплыл, смотри я, я тебе думал пояснил. не, не, стоп, остановись, ты зачем ты, мил, смотри, ты, не, я остановлюсь смотри, не надо меня, смотри, почему, стоп я, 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 стоп, я остановлюсь я тебе, я, нет, так я тоже тебе буду выключать и я тебе выключу звук а, вот, очень интересная беседа, кстати очень интересная, и хорошо, что он попался я не знаю, кто он, я не знаю, как он называется, но никто, даже украинским блогерам, собеседникам, я не позволю себя называть тупым. Это неправильно в беседе. Ладно, там, когда на это одно. Здесь, если у нас батл, пожалуйста, доказывай, доказывай, и я буду верить тебе и слушать тебя. Если ты мне докажешь, я тогда буду тебе отвечать так, как ты нужишь. А так ты должен, повынен. Никто тут никого не ущемляет. Свободное общество, свобода вероисповедания, свобода совести. У нас это есть, было и будет. Мы украинцы. Бо мы украинцы, мы того варьи. розмовляємо и українською, и російською, Нема питань. Кто это? Напишите. Может быть, кто-то его знает. Даже хотелось бы баттл с ним продолжить. Идем дальше.